Денис, вы счастливы, что компрессия нормальная? Да, я счастлив, что компрессия почти нормальная, но какая-то херня с 4 цилиндром. Что трахтит? А что почти нормально, отличная компрессия. Так было 14. Когда? Осенью. А что это у тебя? Онлайн или запись? Да. Короче, компрессию мы померяли, все в порядке. Компрессию померили, все в порядке, но не тянет это раз. Сейчас будем определять дальше. У нас такой шкаф заехал. Кстати, пользуясь случаем, хочу прорекламировать данную грузоперевозку. Пишите, звоните. С комфортом в автомобиле «Газель» отвезем, привезем. Это спортивная версия по 4 колеса. Тут тюнингованная, короче, задняя подвеска. Цену спрашиваю, сколько денег? Сколько вы готовы предложить за данный автомобиль? Давайте так. Вот, накладки спортивные на задние арки, расширение арок, обратите внимание. Крыло. Это для повышения аэродинамических характеристик автомобиля. Давайте заглянем в салон. Элементы велюра просматриваются в салоне. Кстати, всегда хотел попробовать это сделать. Не. Наверное, не та газель. Ты шо? Она на Лиза. Я думаю, цена очень резко упадет из-за этого. Ладно, мы это вырежем. Так, компрессия 12,5. Это тоже все относится к характеристикам данного автомобиля. Что у нас еще? Самый дорогой аккумулятор Bosch. Аккумулятор новый, прошу обратить внимание. С Германии заказывали. О, здесь другая реклама. Слышь, а как такое вообще может быть? Объясни мне. По поводу. Как я это мог написать? Кто-то с моего аккаунта сидит. Сволочь, выйди с моего аккаунта. Да я ж не знаю, кто знает твой пароль. Дима Харьковский. Да, это Димон. Димон, привет. Харьковских развело. Развелось тут харьковских. Не, ну я шифруюсь от Приватбанка. Он шифруется от Приватбанка. Фас профиль. Ребята, берите кредиты в Приватбанке и не платите по 4 года. Кстати, Классно. «Газель» принадлежит этому человеку. Я же депутат, а мне ничего нет, мне ничего не принадлежит. А он еще и депутат. Во всех грехах. Я говорю, как депутат? Скиньте ссылочку, пожалуйста, на на группу Приватбанка, у кого есть. Если не платить 4 года 300 гривен в Приватбанке, получается 7 тысяч. Слушай, какая нехорошая сволочь с моего аккаунта сидит. Признавайся, хуже будет. Там второй что плохо лежит. Так, ты не перепутал. Первый, четвертый, второй, третий. Так, я вас... Тут мастера. Сейчас тут своя система. Заводим и слушаем. Заводим и слушаем. Мы чуть-чуть позже отлучимся, проверим,
Что за шпион там сидит? Итак, внимание. Опасный момент! Ваши версии, что это может быть? Как гида, не было такой гида. А ну, погоди. Вот эти Погоди. Ладно, все, будем разбираться.